Дорогие мои, мои отзывы будут сегодня про чай. Значит, чай, комфортное пищеварение. Значит, состав у нас курильский чай, трава ромашки, плоды шиповника, лист подорожника и трава володушки. Комфортное пищеварение – это то, что нам нужно, да, чтобы хорошо работал желудок, чтобы хорошо работал кишечник. Поэтому на ночь можно во время ужина выпить этот чаек, чтобы завтра все было хорошо. Вот, отличный чай, советую в коробочке 30 пакетиков. Вот, дальше. Для тех, кто хочет похудеть, чай «Легкость движений». Вот, это я брала себе, когда шла на марафон по похудению, да, и вот сейчас я этот чай все равно беру, пью, он мне очень-очень нравится. Вот, и его я пью именно во время завтрака. Вот, на ночь и во время ужина его уже не пью. Здесь смородина, лобазник, сабельник, плоды шиповника, листья брусники, корни и корневища солодки и трава хвоща полевого. Вот, желательно только с утра, когда у нас преобладает энергия, да, когда нам нужна энергия на весь день. Вот, к вечеру нам не нужна уже эта энергия, потому что организм готовится ко сну отдыхать. Вот, поэтому этот чай только с утра после завтрака. И еще у меня чай «Легкое дыхание». Это чай вообще незаменимый. В доме я купила вот новую пачечку. Когда ты или ребенок начинаете чуть уже першить горло, да, еще даже до кашля не дошло, или уже есть кашель, значит, заваривайте чай «Легкое дыхание». Нам хватает по пакетик утром, пакетик вечером на ночь. Вот. Вообще чай отличный, тут тоже только липа, цветки, листья, кусочки яблока, мята, цветки ромашки и душица. И плюс в этот чай я еще добавляю мед на ночь. С утра не добавляю мед, а добавляю именно на ночь. Вот, он прекрасно пахнет, здесь тоже 30 пакетиков. Вот, и очень-очень вкусный, потому что здесь липа. Вот, если нет у вас аллергии на травки, то спокойно можете принимать, пить вот эти чайки. Я сейчас, кстати, выпила чай, комфортное пищеварение. Вот, выпила. С чем я выпила? Я спекла кексы. Вот, и с кексиками спокойно выпила этот чай. Вот, вкусный, и насладилась чайком, да, и заодно и по полдникова. Вот. Вот такие мои отзывы на сегодня.